Андрюх, как дела? Нормально. Как самочувствие после вчерашней движухи? Огурцом. Ты как? Я тоже бодрячком. Хорошо, сейчас на лодке поедем на выставку. Сегодня последний день выставки. И мы сегодня решили отправиться немножко по-другому. Не на поезде, а ходит специальная лодка. Супербус. Супербус. Вот отсюда. И эта лодочка напрямую привезет нас непосредственно на выставку. Сегодня с нами присоединился наш друг Андрей, с которым мы вчера тусили. Вот. Вот, наверное, лодочки поплыли. Ветерком едем? Да, мы видим по твоему чубу, что он поднимается вверх. Что тут столько много людей за театром, какая-то стена. Это остатки Берлинской стены, называется East Side Gallery. И там, по-моему, 2 километра граффити на ней осталось. В том числе там целующийся Брежнев есть. Это та самая. Это интересно. Получается, там восток, да. А там запад. И речка разделяет город. Ну и разделял. Казуми не разделяет. Подъезжаем к мосту, называется Абербаумбрюке. Абербаумбрюке называется мост. Чем он славится? Похож на Кремль. Ну, во-первых, красиво выглядит. Славится, что соединяет тоже восточный и запад. Ну и в целом он очень крутой и красивый. Такой прям кирпичный. Ну просто он красивый. Такой очень историчный, потому что... остается на корабле. Как поездочка? Все отлично. Круто. Добрались непосредственно до здания, где проходит выставка. Вы в первом видео видели уже картинку. Сегодня очень много людей, потому что выходной, и все решили приехать на выставку покрутить аналоговые синтезаторы. Thank you.
Вот мы добрались до стенда Roland, и сейчас мы поговорим непосредственно с их официальным представителем, который нам не только расскажет о самой компании, но а также о стенде, который мы здесь представим. Let's begin from the general question. The Roland is the pioneer of MIDI sound. What's new year by year we see here now? Yeah. Well, what's new this time, some of our newest stuff here is the TR-8S, which is a drum machine and also has sampling port and plenty of live performance functions. And also, of course, we have the new System 500, so the follow-up to the previous System 500 modular system over there. So similar sound to the old System 500, but now with a kind of different layout and some new interesting utilities and stuff like that. Okay, the Roland is such a different brand, yeah? We have a different stuff for the guitar players, we have it for the keyboards, for the DJs. Why is presented just by the DJ gear? Why a modular gear? Why don't we have a larger booth for another musicians? What do you think about the visitors? Well, I think a super booth here, this particular show is very much directed towards, obviously, modular things, electronic musicians and so on. So what we've done this time is to go in more in that direction on our booth as well. You have such a cosmic place. Yeah. Is it was accidentally or you were preparing for it? You know what? I actually cannot answer that. I'm not the one who organized everything, so I'm not sure if this was a. I think this was a conscious decision from above, but I wasn't part of making that decision. But how do you think? Is it a symbol of a new era of the Roland or not? Yeah. Well, I think it definitely fits. Yeah. So. Yes, I guess, in a way. So you like to play here? yeah, it's great, it's great. Very good vibe. Okay, let's turn back to the new ones. So what about the feedback from the visitors? What do they tell about your new products? And how do you think, will it be successful? Yeah, the feedback has been absolutely amazing, both on the TR-8S and the System 500. So, but the TR-8S has been around for a little while already, and actually, it's very much based on feedback already. So we from the previous model, the TR-8, we got tons of feedback from users online and emails and our support departments and so on. And we've basically taken all of the things they said into account when we made the TR-8S. So so it's largely based on feedback. And so obviously, a consequence of that is that we have a lot of happy faces now. When it actually came out, so yeah. Oh, so great, thank you. Thank you.
Три дня выставки Superbus позади, мы летим, уставшие и довольные, летим домой. Крутая выставка, реально рассчитанная на конечного потребителя, на музыканта, продюсера. То есть, если вы пишете музыку, либо просто увлекаетесь аналоговыми синтами, реально можете приезжать сюда. Советую, вот на 100% не пожалеете, вам очень понравится. И переключайтесь с канала, у нас еще очень много есть, чего вам показать. Смотрите новости, еще недельку, думаю, будет много чего интересного. Ну, если кому-то нужны крутые аналоговые синты, ну, вы знаете, куда обращаться. Все, всем спасибо, что были с нами. Смотрите наши видосы, влоги и смотрите обновления на нашем сайте. Мы в конце выложим полностью, вся страница будет связана с выставкой. Там все видео, фото, отчеты, интервью, описание. Поэтому спасибо, что вы были с нами и до встречи в нашем магазине. Пока. We'll be right back.